Вулиця Пашковського. Тільки-но з лікарні вийшов Михайло Колос. Чоловік возив сина на обстеження. Скаржиться, через ремонт ледве потрапив до медиків. Транспорт як слід не їздить, а ходити пішки далеко. Плохо очень. На велосипеде не проедешь. Бабушки, вот недавно ходил здесь, бабушка еле прошла по этим рельсам. Неудобно, некрасиво, пыльно, грязно, дискомфорт, короче. Комунальники ж запевняють, цю ділянку зроблять уже наступного місяця. В этом году взяли на себя обязательство закончить эту дорогу от проспекта Единства до улицы Голубенко. Значит, планируем весь объем работ от Единства до Голубенко закончить уже в октябре месяце. Работы на этом участке планируем закончить до 10 сентября. Проте до якості проведення ремонту виникли зауваження й у міського голови. Если вы подготавливаете, срезаете асфальт, соответственно, вы должны следом заходить и выполнять, соответственно, восстановительные работы по восстановлению уже асфальта на конкретном участке дорог. Ну, месяц стоит эта дорога, месяц она пылит, месяц вы создаете неудобства сегодня жителям. Поэтому я вам честно говорю, вы за третий квартал, который вот сейчас идет, то есть вы остаетесь без премии. Також мер додав, якщо на відремонтованій ділянці вартістю 12 мільйонів гривень виникне аварія, то відповідатимуть за це керівники комунальних підприємств. Ті ж гарантували, що свою частину робіт виконали якісно. Заменили полностью старые чугунные трубы на пластиковые, также самым методом прокола. Все подсыпано песчано-специальной смесью, которая втрамбовывается, то есть это Который не дает усадки. Разрытие засыпано несжимаемым грунтом, гранитным отсевом. Заменен участок сетей как под асфальтным подкрытием, так и под рельсовым полотном. То есть полностью гарантируем работу безаварийную в течение 10 лет данного участка. Загалом на капітальне оновлення доріг виділили понад 140 мільйонів гривень. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».